на канале Roblox Nerd. И сегодня я хотел бы зайти в Бисварм и... Что такое драч? Я, ребят, удивился, я только зашел просто в Бисварм. И как вы видите, остался 7 дней, чтобы этот медведь исчез. Но есть хорошая новость. Это седьмой квест этого ведмедя. Да. Ладно, ребят, это видео уже будет с аутро, понимаете? С моим новым аутро. Это интро мое. А сейчас будет новое в конце этого видео аутро, понимаете? Вы сами его увидите и напишите в комментариях, ребят, как вам нравится мое новое аутро. Это, ребят, обязательно под моим этим видео поставьте лайк, подпишитесь на канал и нажмите на колокольчик. И пишите ваш царский коммент. Потому что под прошлым видео у меня всего лишь 1 лайк. Но под этим, пусть под этим наберется 5 лайков. И я выпущу новую серию по Бисвиту. Обязательно, ребят, ставьте лайк и подписывайтесь на меня. Обязательно. Кстати, ребят, вы видите, что я обанкротился до 2 миллионов. У меня было вообще 0. Это я жука убил, и у меня стало 1. Хотя нет, это свой рюкзак. Нафармилось. Это у меня он увеличился, как вы видите, ребят. Давайте сейчас возьмем баф. У меня, кстати, ребят, уже 229 шипов. И шо? А где шип? Я думала, что когда я заспавнился, это была ночь. Здесь где-то должна была заспавниться шипастая пчела. То есть она просто не заспавнилась? Или ее уже убили? Я не знаю, ребят, просто не знаю. Кстати, эти шипы я покупал за тикетсы, а некоторые убивал пчелу. Ребят. И вот так вот. Так, ребят, давайте немножко пофармим. Обязательно, ребят, под этим видео ставьте лайк, подписывайтесь на меня и напишите свой коммент. Да. Если вы хотите, и, ребят, напишите в комментариях, если вы смотрите меня из телефона, а у вас на ноутбуке заблокировался курсор, то не пишите в комментах, правда, но вы должны ставить под этим видео лайк. Я выпущу видео, как же разблокировать курсор на этом ноутбуке, на котором я сейчас играю в Roblox. Да. Ребят, я себе его опять заблокирую. Да, ребят, довольно легко делается. Я вам покажу 2 способа. Понимаете, 2 способа я вам покажу. Если у вас первый способ не получится, тогда вы посмотрите второй способ. Если у вас первый получится, бегите и можете двигаться дальше. Так, ребят, давайте фармим. Блин, я так задумался, что не заметил, что я упал. Так, почти. Я, кстати, ребят, понял, что такое токенс. Это, то есть, обычные тикетсы, только мы должны их собирать. Или же баф от ветряной пчелы. Ну, когда не баф от нее, а когда ее можно убить, как шипастую пчелу. И за это она дает эффекты.
надо потом за эти тикеты купить. Где это, где это, где это, где это? Он сейчас сорвется, о нет, о нет, о нет, о нет, о нет. Кстати, ребят, это видео правда получится коротким. Я вам говорю, правда. Мы просто посмотрели интро, ой, аутро. И чтобы на него вообще хватило времени, потому что у меня памяти мало. И это видео может закончиться прямо сейчас. О, это а ну-ка, увеличилось количество. 30-очка так и было. Тогда мы тратим наш тикет с ногу. Кстати, у меня 12 тысяч... сколько там будет сейчас? 12 тысяч 39... 12 тысяч 39 губ. У меня, ребят, как вы видите, появилась пчеломотка. И у меня 7 легендарных пчел. И сколько у меня одаренных, сейчас посчитаю. И 5 одаренных. Сколько, не 5. У меня 4 было. Раз, два, три, 4. Да, у меня их 4. 4 одареночки. Раз, два, 3, 4, 5. Не, ну у меня их 4. Он видно хотел зайти, ребят, в какой-то другой режим, а его перенесло в бесваржу. Такой, что за что происходит? Что, где я? Это не мой режим, в какой я хотел зайти. Ребят, наверное, сейчас я пофармлю немножко. И мы на этом закончим наше видео. Давайте, ребят, немножко. О, баф. Я, ребят, хочу заполнить рюкзак. Хотя... Зачем мне это делать? Полностью его заполнять зачем? Ого, блин! Прокачано же. Ну. Давай, покажи наши способности. Пока. Опять этот самый зашел. Чем сюда заходит? Не-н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 е, он сейчас его убьет. Блин, ребят. Блин. Больно, скорпион. Наверное, ребят, мы убьем эту пчелку. Потом мы заполним наш рюкзак. Нет, сейчас мы его выведем, потом мы его заполним 300 тысяч и закончим на этом видео. Да, ребят, я с вами согласен, очень короткое видео, но в этом видео есть и плюсы. Первое, то, что я полетел с аутро, а второе я полетел с Неда. Ребят, пошли, я вам покажу вторую пасхалку от Неда. Заходим, то есть, в этот магазинчик и заходим за этот улей.
Ну, кстати, здесь 3 пасхалки. Вот видите, ребят, здесь стекло. Как и только я найду, как туда пробраться, я вам скажу. А как сделать свой собственный автокликер за каких-то 5 секунд? Смотрите. Прыгаем и нажимаем Е. И... Так, блин. Не нажимается Е. Ща. Нам надо протиснуться. Блин, я шип использовал. Вот, ребят, я не прыгаю. Я реально не прыгаю. Не верите мне? Почему? Я вам когда буду, ребят, показывать, как же чинить компьютер, ноутбук, когда у вас заблокировался курсор, я вам покажу. Все покажу. Да. Правда. А чтобы нам избавиться от этого автокликера, нам надо просто полететь на парашюте. Из парашюта на 10-й локации у вас ничего не получится. Надо парашют из 25-й локации 5 миллионов. Тогда вы сможете сделать свой собственный автокликер. Но плохая новость есть. Этот автокликер работает только в Бисварде. Есть еще один плюс. Этот автокликер можете вы поставить на всю ночь ваш ноутбук или компьютер и возле улитки, и если у вас нет шипастой пчелы, то вы сможете его просто за 2 дня, и эту улитку просто можете 2 дня убить. Что? Ребят, вы видели? Там была ветряная пчела, которая сама по себе зависла в воздухе. Стойте. Вы это тоже видели? Я не верю своим глазам. Не. Так, стоп. Не. Вот, блин, жалко. Это не она. О, это что такое? Это что такое? Шипастая пчелка и ветряная пчелка 2-го левела. Они, скорее всего, у Неда. Скорее всего, они у Неда. Эти две пчелки. Может, он здесь разработчик, конечно. Ой. Ребят, я не ойкнул от того, что я сдох. Просто я чуть не выключил свой ноутбук. Капец, я чуть не нажал на кнопку. Ох. Ну, это считается за опустошение рюкзака. Я придумал на 100 тысяч, чтобы заполнить рюкзак. Давай уйти на 100 тысяч. Хотя даже не на 100 тысяч. Ну, не знаю даже. Скорее всего, на 20 тысяч. Да, ребят. Сейчас мы фармим. Ладно, ребят. Вы были на канале Robloxer. Всем удачи и всем пока. K19 in the bitch. What's that mean? Hey, I got a pack, nigga.